Приветствую вас, уважаемые подписчики и зрители моего канала. С вами я, Георгий Славянко, и вы на канале «Сделал сам, делюсь с народом». И сегодня хочу с вами поделиться информацией о нагревателе. Так называемая нагревательная пушка. Что она собой представляет и действительно ли она может выполнить свою функцию по нагреву помещения, как сказано в описании и в отзывах. Приобрел ее на Вайберис. Я, в принципе, не планировал снимать, но все-таки, думаю, сниму. С народом надо поделиться. Что она собой представляет? Здесь написано гарантия 3 года, но на Вайберисе там почему-то написано, что гарантия 1 год. И когда я получал ее, мне вообще сказали, это невозвратный товар. А если, говорю, что-нибудь случится? Ну, если случится, тогда надо решать с Вайберисом. Надеюсь, что ничего не случится, поэтому возвращать не буду. Он меня, в принципе, должен удовлетворить. Пришел он в такой коробочке. Когда я заказывал его, мне такое ощущение, что он был громаднейший. А когда вынесла оператор Вайбериса, я что-то удивился. Какой-то вот очень-очень маленький. Поэтому вот смотрите, получается по коробке 215. Здесь 160, 165, 167. И по высоте получается 250. То есть не такой уже большой. Упакован в коробку вот такую. Здесь, в принципе, на коробке, что тут написано, что он 200 ватт, 100 метров кубических в час, напряжение 230 вольт. Это IP, что-то степень защиты. Степень защиты такая. Это то же самое рассказано здесь. Производительность, площадь обогрева 20 метров квадратных, это помещение 5×4. Это мой гараж. Посмотрим, я его, в принципе, брал для того, чтобы можно было в гараже чуть поработать. Здесь та же самая картина, только здесь уже оно и здесь одно и то же. И с этой стороны просто расписано, что здесь есть. Сейчас это разберемся отдельно. Так. Сверху аналогично, снизу ничего. Так, коробку убираем и приступаем уже к рассмотрению самого тепловой пушки. Значит, в комплекте идет сам вот этот тепловентилятор. Почему-то называется тепловая пушка, кажется, на Вайберисе. Это обыкновенный тепловентилятор. Так, упаковано все по фэншую. Значит, корпус металл, перед это у нас кремниевый пластик или металл, металлическая сетка спереди, металлическая сетка сзади, лопасти вентилятора пластиковые. Так, регулировка вот так регулируется, что-то крутится, вот так регулируется. Так, видите, тут он снизу не фонтан. То есть вверх поднять только вот так можно. Все-таки он упирается нижней частью в пол или в данном случае в стол. Ручка пластмассовая, сверху пластик. Кабель дубовый, как же без этого. Подставка металлическая. Так, а вот это назад пластиковый. Ой, металлический, а вот перед не пойму. Он какой-то такой матовый. Кажется, пластиковый. Так. Дальше в комплекте идет инструкция. Значит, инструкция на русском языке есть. Вот она. Здесь начинается сразу с русского языка. Комплектность, я уже говорил. Тепловентилятор, руководство по эксплуатации. Больше ничего нету. Дальше. Теперь, что касается органа управления. Слева это включатель. В данном положении это выключено. Индикатор. Это чисто вентилятор работает. Это частичный нагрев. Это полный нагрев. Здесь, кажется, так и написано. Так. Без нагрева. ТТТ. Ручка переключения режимов. И ручка регулятора термостата. То есть это регулировка термостата, через какое время он должен, то есть нагревается до определенной температуры, и он должен выключиться.
Тепловентилятор снабжен устройством аварийного отключения электронагревательных элементов. В случае нагрева корпуса, перегрев корпуса может наступить по следующим причинам. Воздухозаборная и воздушная решетка закрыты. Тепловая мощность тепловентилятора превышает теплопотери. Неисправен вентилятор, электронагрев, так. Электронагреватель здесь, как видите, керамика. Хотя я придумал, что он полностью керамический, но здесь как-то хитро сделано. Ну, здесь написано технические характеристики, требования безопасности, подготовка к эксплуатации. Включим мы его и посмотрим. Значит, у нас должно быть выключено. Это должно стоять на минимуме. Так, здесь мы его включаем в сеть и запускаем. То есть, вот так, если включили, он работать не будет. А вот так уже будет работать. Но это просто он работает в режиме ветродуйки. Вот видите, регулировка оборотов в принципе не производится. То есть вот дует, да и дует. Просто дует холодный воздух. Не очень сильно дует, сразу могу сказать. Так, слегка дует. Так, теперь частичный нагрев. Частичный нагрев пошел. Ну так, на камеру вы не ощутите какой, ну тепленький воздух дует. О, посильнее. Значит, выключать надо его, прежде чем выключить, необходимо, чтобы он поработал в режиме просто обдува. Ну что ему сказать? Дует. Чтобы сильно гудел, я бы не сказал. Ну, слышите сами. И вот полный нагрев. Ну, в принципе, греет. Вот здесь рука уже, уже держать нельзя. Вот на этом расстоянии уже руку не держать нельзя. То есть хорошо греет. Так, ладненько. Частично. И пусть продует. Греет. Хочу сказать, что греет. Греет неплохо. Ну, это чисто так, пока на столе. А вот я возьму его в гараж. И в гараже попробуем, действительно ли он греет так, как пишут. Или это все-таки сексуально-оптический обман. Ну все, вот воздух пошел холодненький. Вот после этого, я думаю, уже можно его и выключить. Все. Ну что, первый этап проверки прошел успешно. И первый этап, можно сказать, он меня пока что удовлетворяет. Я еще почитаю инструкцию. И я думаю, что во второй части продолжения данного ролика я вам уже более подробно расскажу, что он собой представляет. Имеется в виду по техническим характеристикам, чисто моим теперь, не то, что написано в этой книжечке. Так что продолжение следует. Ну вот, в настоящее время в комнате 22,4 градуса. Сейчас включаю вентилятор, обогрев. Ну и посмотрим, сколько он у меня нагреет. Ну, конечно, не буду тут я рассказывать по поводу измерения, сколько электричества он сожрет. Тут главное, чтобы тепло было. Помещение у меня здесь не 20 квадратов. Здесь комната где-то примерно 11 квадратов. Ну, высота 2,5 метра. Так что посмотрим. Ну, температура 22,2. Вентилятор, слышите, гудит, греет. Ставил на средние обороты. Не буду я на максимум ставить, поставлю на средние обороты. Ну и время 15 минут. Посмотрим, поднимет он температуру или не поднимет. Так, прошло 7 минут, 25,1. Ну, чувствуется, что тепло. Да, и вентилятор направлен в сторону, не сюда. Итак, подведем итог первого этапа нагрева помещения. Могу сказать, температура сейчас стала в комнате намного комфортнее. Когда я выхожу с комнаты на кухню или в коридор выхожу, то когда захожу в комнату, тепло.
Прошло 15 минут. Температура 25,3 градуса. Вот видите, за 15 минут температура поднялась почти на 3 градуса. Это при условии, что стоит термостат на середине, нагрев частичный. Вполне нормально. Пока. Конечно, если будет на улице минус 20, то сложновато будет. Следующий этап, это уже я проверю, как он будет работать в гараже. Итак, продолжаю я освещать вот эту 2-киловаттную электропушку, так называемую, на керамике. Сегодня у нас уже 18 ноября. Пришел я в гараж. Температура в гараже, видите, 7,3 градуса. Естественно, потолок не утеплен. Стены, соседний гараж, сзади, сбоку. Естественно, там никто не топит ничего. Но я здесь вот так решил утеплить чисто вот это пространство. Для того, чтобы можно было прийти, как-то поработать. Повесил. Здесь у меня ковер висит. На полу только здесь. Здесь ковра у меня нету. Просто резина, там линолеум. Линолеум. Сейчас проведем эксперимент. Температура, правда, падает. 7 градусов, потому что у меня был термометр в сумке. Итак, зафиксируем. 5,8. Но я пока что ничего не включал. По идее, я здесь уже хожу, дышу. По идее, должен быть подогреться чуть температура. Но нифига. Вот 5,8. Грубо говоря, 6 градусов. Теперь надо померить, сколько температура на улице. А здесь я включу обогреватель. Вот я его включаю. Так. И включаю сначала на 1. Пусть он чуть-чуть подогреет. Да, 5,8, потому что он уже чуть-чуть. Пошла уже 5,9. Вот. Ориентируемся на 5,8. Сейчас пока что пусть греет 1 киловатт. Поставим вот эту на максимум. И сейчас замерю температуру, которая на улице. На улице 2,3 градуса. Будем считать 2 градуса. Итак, воздухонагреватель работает. Греет. Кстати, если вот так руку держать, то в принципе тепло. И включим теперь на 2. И посмотрим. А то там песни пели, что даже руку нельзя здесь держать. Врут же. Сильнее начал греть, вопросов нет. Не, вот так хорошо прогревает. Так. 8,3. Это он поработал уже в общей сложности. Сейчас скажу. Где-то 18 минут. Вот, смотрим, насколько он подымет. Вот на таком уровне находится сам датчик. Ждем. И вот, молотит ни много ни мало целый час. И смотрим на температуру. 18 градусов на уровне где-то метр. Так что не могу ничего сказать. Хорошо, плохо, решать вам. Это при условии того, что у нас на улице где-то около 0. Что, подведем итог. Вы уже видели, какая температура за час набежала. Продолжает. Вот, если он внизу стоит, он просто гоняет теплый воздух. Но так как здесь холодный воздух, вот он холодный воздух и перемещает с помощью теплого воздуха. Но он абсолютно ничего не нагревает. Уже сразу происходит остывание. Это раз. Второе. Если хотите поработать, что-то вот, чтобы можно было работать, тогда только вот так. Вот так ставите. Вот так устанавливаете. И здесь можно что-то делать. Вот так он, в принципе, то есть место для работы вполне он нагреет. А чтобы нам греть помещение, даже с учетом того, что я вот здесь все это закрыл, бесполезно. Напрасно трата времени и сил. Да, мне кажется, тут киловатт на 10 надо ставить эту пушку, наверное, чтобы нагрело вот это помещение только. А вот эти 2 киловатта, которые максимально, что он может выдать, ничего он не нагреет. Это мое мнение. Поэтому не тратьте по-дурному деньги, время, если вы хотите. Вот чисто, чтобы рабочее место нагреть, да. Значит, надо что-то думать другое. Или буржуйку ставить, или какое-то отопление для гаража делать такое более экономичное и более доступное. А это все так.
Ну сейчас при температуре на улице где-то около 0, то чуть-чуть можно чуть подогреть. Ну, градусов до 15. То есть, а если будет минус на улице, да ни черта толку не будет. Так что как-то так. Все, на этом буду заканчивать. С вами был Георгий Славянка. Вы на канале Сделал Сам. Поделись с народом, что я успешно и сделал. С вас подписка, палец вверх или палец вниз, комментарий свой, может совет какой-то по подогреву именно вот такого помещения, как у меня, маленького и уже как бы немножечко теплоизолированного с помощью ковров. И до новых встреч на моем канале. Всего вам доброго.